обращаться. Ну ты осчастливила меня просто. Может, мы не такие богатые? Короче, я такой, каков я есть. И чем скорее ты это поймешь, тем лучше для нас обоих. Все, базар окончен. Что-то, чем по-акции все? Сообщение. Закинь. Давай я сяду. Я вон сдал в консерватории. Не нужно со мной так обращаться. Ну, ты... Ты осчастливила меня просто. Может, мы не такие богатые? Короче, я такой, каков я есть. И чем скорее ты это поймешь, тем лучше для нас обоих. Все, базар окончен.